Друзья, мы сейчас на пути кое-куда. Таня не знает, для нее это будет сюрприз. Я ей специально не говорю, куда мы едем. Таксист нас сейчас остановил возле красивого места. Здесь песчаный пляж. Там кто-то кто, там кто купается абсолютно голый. Я бы тоже не прочь. Было бы у нас больше времени, мы бы спустились, покупались тоже. Очень красивое место. Но мы едем сейчас дальше. Ну тебя спалили. Ты все равно не знаешь, где это находится. Присаживайся, поехали дальше. У нас вся машина забита вещами нашими. Друзья, мы добрались, ехали мы сюда три с половиной часа. Мы приехали в отель под названием Regnum Regnum Caria. Так, приветственные напитки. Спами. Thank you. Какой красивый ресепшн и огромный. Ты потеряла телефон? А контакта таксиста нет. Это, кстати, считается одним из самых лучших отелей в Турции. Не успели приехать, уже шведский стол начался. Хочу Таня, здесь и все включено. Ну, летом здесь стоимость проживания стоит по полмиллиона, по миллиону. Видела. Здесь тусуются всякие джиганы и самойловы все время. Но обслуживание в отеле, конечно, достойное. Нас очень приветливо встретили, все рассказали. При том русскоговорящий есть персонал. Везде нас лично провели, не нужно было стоять за ресепшеном, ничего не нужно было ждать. Сейчас покажу вам номер. Это самый дешевый, кстати, номер. Это стандарт. И... Сюда входит даже целая гардеробная. И самый приятный бонус то что здесь все включено. Я Тане до последнего не рассказывал, куда мы едем, чтобы для нее это было сюрпризом. Потому что я помню, как Таня хотела в этот отель, но летом он был постоянно занят. Вот, телевизор встроен в стену. Надо его выключить. А то он меня отвлекает. О, прикольно. Видишь, смотри, это как зеркало, а потом включаешь и появляется телевизор. Вот. Фрукты. Сейчас покажу вам гардероб. Смотрите, какой большой здесь. Даже в обычном стандарте просторный гардероб. С большим зеркалом. Сразу с утюгом. Все вешалки есть сейф. Два халата. Тапочки. И тут большое зеркало. И сейчас покажу вам ванную. Ванная, кстати, здесь просторная. Два рукомойника. У нас вечно проблема, что один рукомойник. Косметика, косметика Булгари. Можно мне мыло И рейтинг. еще полно косметики дополнительной. Я еще мыло. О, кондомы есть сразу, смотри. В смысле, а то, серьезно? Да, да. И бесплатно. Правильно делают. Блин, где мыло? А то у нас Ура. была с этим проблема. Есть ванная. А, вот мыло. Кстати, удобно сделали, что из ванной можно сразу попасть в гардеробную, что душ тут и туалет. Это самый дешевый номер, да? Да, это, это... это был самый дешевый номер. Но я не понимаю, почему летом здесь настолько дорого. Просто нереальные цены. Я как не зайду на букинг, здесь просто... Космические цены какие Во-первых, здесь очень хороший сервис Обслуживание, классная еда Огромнейшая территория Много развлечений на территории отеля Таня только что посмотрела в инстаграме Что в этот отель привозили Дженнифер Лопес, Мы... Дуа Липа Да, я зашла к ним Смотрю вообще, что тут происходит Я знаю, что здесь был саммит Где приехали президенты со всего мира Очень мало отелей, у которых Есть теплый бассейн на улице Обычно экономят очень на подогреве Бассейнов, а здесь бассейн 30 градусов на улице Где что находится и где найти еду О, смотрите, сколько всего В мини-баре, ну, и все, все бесплатно, бесплатно Нас да. каждый день пополняют И каждый день это все пополняют есть, полно воды Шоколадки какие софт-дринки, есть вино, пиво. Сама вот эта зона, где находится кровать, немножко тесноватая на самом деле. Я бы ее на метр сделал бы побольше, и тогда было бы вообще идеально. А сейчас покажу вам балкон. Балкон, кстати, просторный. К сожалению, нет перегородки с соседним балконом почему-то. Но там, наверное, никто не проживает, поэтому все нормально. Здесь очень красивый вид, потому что здесь огромнейшие гольф-поля. И это все территория этого отеля. Перед нами виллы с бассейном. Какой тут вид на горы красивый. Вон, да, очень красиво. И на отель, в котором мы тоже были. И видна верхушка отеля Land of Legends. Мы, кстати, прошлой зимой там были. Это турецкий Диснейленд, так сказать. Мне не очень. Ну все, в номере нечего больше, наверное, показывать. Видишь, Таня, какой я тебе сюрприз сделал? Ну Либо... что ты сюда хотела? Просто это было бы что-то новое. Но я увидела цены и, ну знаешь, можно квартиру купить за эти деньги, а не неделю в Турции отдыхать. Родственники домашних кур и деньги перепёлок. Родина Пусара Каспийская. Жизнь ведут в у них диетическое мясо и высококачественные яйца, а также борьба с вредителями. Они, короче, едят червей, слизняки, насекомых. Очень полезная птица в хозяйстве. Черепашка маленькая. Давай ее на солнышко. Да пускай. нифига себе маленькая. Они Смотрите. Еще любят греться на солнышке. Возьми. Ой, смотри, какие у нее копки большие. Да. Пойдем на солнышко, Ефим. Она, думаешь, хочет? Все. она греется на солнышке. Черепаха, тебе нравится? Замерзла. Давай я тебя поснимаю. Ну, первые впечатления от отеля очень приятные. Территория очень зеленая и красивая. Заклинила лифт. Нахваливал, нахваливал. И лифт сломался. Сломался лифт. Выпустите. Ай! Нажми лобби опять. Я нажала, куда-то. Что-то заедает немножко двери. Страшно. Смотрите, мне нравятся вот эти огоньки, Я лепестки посмотрю, перед лифтами. Но здесь скрытый бассейн и спа. Какой длинный коридор. Как все стильно. А куда ты ведешь меня, Тань? Мы сейчас с Таней пойдем искать бассейн на улице, который с подогревом. Я ж Тане обещал. Вот бар красивый. Можно выпить что-то. Человек, который не пьет с коктейлем Негрони. Просто Сложно сопротивляться All Inclusive, особенно в этом отеле, когда здесь дорогущий алкоголь полностью уходит в стоимость. Меня вообще не соблазняет, хоть он будет бутылка вина миллион долларов стоит, mm -hmm. мне даже ее не попробую. Смотрите, здесь внизу есть кофейня. Макароны хочешь? Ну попробую, Но хотя турецкие макароны мне не нравятся. Хорошо, можно. идем за макаронами. Блин, какой огромный отель. Вот кофейня, кондитерская. Смотрите, какой неплохой выбор. Всего. корзинки есть как ты любишь вот макароны неплохая кондитерская ну, что, мне здесь нравится я чувствую мы сюда еще вернемся сколько можно смотрите какая красивая подача турецкого кофе в этом отеле и мне кажется сейчас моя самая любимая погода солнечный дождь. Я люблю, когда светит ярко солнце и мелкий дождь. Это мы вышли из кондитерской. Был выход на улицу в поисках бассейна основного. А вот он, кстати. Территория очень зеленая. Эти зонтики напоминают мне немного Дубай круто, что здесь не приставучий персонал, потому что очень часто в лакшери отелях бывает чересчур внимательный персонал, и тебя задал будет вот этими have a nice day, там glad to see you, там все вот эти дела. Чересчур тебя обволакивают вот этим ненужным вниманием, а здесь как бы всего в меру. Вот этот бассейн теплый. Да, вроде бы вот этот бассейн О, должен быть ваш. теплым. Я уже хочу. В прогнозе было написано, что будет дождь. Ну да, вот этот бассейн должен быть с подогревом. Теплый? Ой, Серьезно? Ого! Блин, он горячий! Очень огромный бассейн на улице. И он очень теплый. Именно ощутимо теплый как тут все вылизано красиво. Каждая пальма и каждая травинка. Блин, ну мне нравится здесь. Я уже чувствую запах козьего сыра. Просто козочки здесь пахнут просто, пахнут козьим сыром. Здесь просто есть контактный зоопарк. И круто, что людей сейчас мало. Ну вот, красиво. козу можешь позвать и погладить. Он бодаться будет. Большие тебя любят. А мне вот этот мохнатый нравится. Смотрите, друзья, сейчас мы можем наблюдать рождение козы. Вот. контактный зоопарк, и увидели рождение козлят. Я просто в шоке, никогда ничего вот, подобного не видела. один родился, не было. а второй лезет. Саша со своей камерой. Вот, блин, пуповину блин. можно отрезать, Тань. Ну, я ж снимала. И что? Коза рожает. Ой-ой-ой. И... Ой, Вывалился -ой. козленок. Ой, козленок сразу встает, а этот какой-то полуживой. Офигенно. Она учит его ходить, смотри, сразу же. Вот, смотри, как хорошо ходит он уже Саша, вон что-то открывает Ну так он дышит Пытается раздуплиться, куда он попал Только внимание к деталям. Я как-то еще думал на неделю бронировать, на 5 дней. Здесь, я так понимаю, можно кормить рыб. что сюда с с детьми вообще идеально приезжать. Я такое только в мультиках видел и в фильмах американских. А там еще вот смотри, есть. мы как дети стали, и ходим, радуемся, бегаем, глаза разбегаются. Ай! А вот еще есть, как зиплайн. Ну давай. Правильно, пуговку под задницу. И... Я давно такой радой тебя не видел. Садись. Рада и довольна. Довольны. Довольный. <звы> Она такая прикольная. Я так понимаю, здесь происходит. Здесь проходят мероприятия. Сцена огромная. Здесь могли бы кис выступить. В теннисных кортах идеально белый песок. Ну, идемте посмотрим, какой здесь пляж. Здесь пляж с белым песком. Даже так. Ну, смотрите, какой идеальный пляжик с каким песком красивым. Сейчас большие волны, шторм. Но ну, вот такого цвета нормальный песок, который здесь в Турции, а вот привозной песок чтобы было красивее. Пирсы эти сейчас закрыты. Я так понимаю, они работают летом только. Я в копытах своих. За зиму сколько песка намыло. Только что встретили нашего подписчика. И оказалось, что он уже с нами фоткался 4 года назад. И я еще этот момент помню, как вставил во влог, я потому снимала. что это было смешно. Мы были в каком-то паспортном сервисе. И чувак сидел и смотрел на телефоне наш влог. И Таня сзади него подходит, стучит ему по спине и говорит, что ты делаешь. Он оборачивается, и там Таня. То есть он только что смотрел ее на телефоне, оборачивается, а там она вживую. И сейчас этот же чувак здесь тоже отдыхает. Он так вырос. Он тогда был раза в два меньше. Прикольно. Так, это еще один бассейн с холодной водой. Да тут полно бассейнов. А это пляжи, где создаются искусственные волны. Здесь летом делают искусственную волну, а сейчас тут вороны купаются. Тут даже аквапарк есть. Водные горки. Это начало аквапарка. Я на самом деле так не хотел снимать отельный обзор. Хотел просто сюда приехать и гулять. Там по минимуму просто вам показать что-то. Но не снимать вот это обзор всей территории. Но как-то мы гуляем и оно само так получается. Круто, что здесь и животные по территории ходят. Они не боятся, смотрите, вообще. Ну попробуй качура погладить. Качур. Здесь вызываешь лифт, и напротив того, который приехал, загорается красный листочек. Ого, друзья. Давай карту. Смотрите на эту жесть. Прикольно. Вот это автомат. Здесь в отеле сейчас абсолютно бесплатные игровые автоматы. Тут, кстати, есть и боулинг и куча других развлечений. Мы в вот космолете. Так это ты должен двумя руками держать. Держи Правильно. как. Нажимать еще можно. А что вот этим делать? Не знаю, нажимай. Направо тебе ж показывают. А что вот это? Просто посмотрите, как выглядит этот игровой автомат. Сюда заходишь вовнутрь. И здесь 3D проекция. Все, Миссия вперед. провалена. Офигенный автомат для любителей Звездных войн. Но здесь полно развлечений. Вот на карточку. Подожди меня. Мы, кстати, сходили на ужин. И я вам скажу, что в зимнее время они работают в полном объеме. Еды столько, сколько мы не видели ни в одном отеле. То есть огромнейший выбор, все очень вкусно. Пришли мы с Таней на ужин. Здесь огромнейший буфет. Здесь можно выбрать какую рыбу, чтобы тебе приготовили. Вот я думаю выбрать сибрим или сибас. Я взял кусок пиццы просто, как обычно, хотя я пиццу не особо люблю. Сегодня у нас есть роллы и суши и какая-то рыба. Сейчас, кстати, в отеле оказывается не так мало людей. Мы видели две футбольные команды. Динамо Москва здесь сейчас отдыхает или тренируется. Еще какая-то турецкая команда. Эту карточку дают на ресепшене. И просто играешь в любые автоматы. А вот и ночной клуб. Мулин Руш. Здесь кабаре. Сразу есть банкомат на входе. Доброе утро всем. Вот сейчас мы проходим виллы. Как-то так это выглядит. Хотя из вил нет такого вида. Сейчас дойдем к калитке. Прислоняем. Они сами открываются, видишь? И здесь в этом регионе гораздо прохладнее, чем там, где мы были. Здесь именно такой холодный воздух, холодный ветер, потому что здесь горы находятся дальше, и они не сдерживают эти холодные массы. Ну, мне кажется, так. Мало кому рассказывал об этом, но, кстати, гольф я хочу приберечь на потом. Мне всегда нравилось наблюдать за гольфистами, за гольфами, и плюс всегда гольф поля находится в таких классных местах, и гольфисты ездят по всему миру, поэтому я откладываю это увлечение на потом, возможно, лет через. Десять, я увлекусь серьезно гольфом. А Таня здесь на футболистов засматривается, да? Присматриваешься футболиста, покоя не дают ей, чуваки. А что ходят тут красивые такие? Красивые, Таня себе подыскивает футболистов. Как раз оптимальная атмосфера здесь, обстановка, да? да? Они на тренировке. Почему бы и нет? Расслабон. Можно подыскать себе замену побогаче. Тебе замену. Так я же говорю, мне а кому же еще? А ты бы променяла меня на футболиста? Я бы полюбила туда. А. Ну, а как он, можно он... полюбить, если ты меня любишь? Забил. Смотри, чтобы тебе никто не забил здесь. Признавайся, присмотрела кого-то себе уже. Они как раз все ходят на завтрак, обед и ужин. Удобно присмотреть.